У нас там больница тоже неплохая, но у вас как-то лучше условия. У нас хоть и новая тоже больница и сделан ремонт, но мне вот я сегодня пошла по отделению, по нашему, по гинекологии, прошла это внизу, там искала ну, аптеку. У вас тут интереснее, у вас тут лучше. Поэтому мне тут больше понравилось, чем у нас больница. Условия у вас лучше, чем у нас. И ну, отношение ко мне было вообще, даже как посор к человеку было лучше, чем у нас там. То есть, тьфу -тьфу, я вам благодарна в первую очередь. До ин информации, которую мне вот, нужно было по городу что-то найти, что-то узнать. Мне помогали, то есть разузнать все, найти, что мне надо. Вот. Местный автомобиль помог личную проблему решить ну там по кое-что тоже, за что им отдельное спасибо. Вот. И ну, мне, ваши волонтеры меня не, не, не оставляют в виде, помогают всегда. Звонят, интересуются, что, где, как. То есть, ну молодцы, все, что могу сказать. он, он еще находится в Крыму, он еще не может сюда приехать. Он там, там у него папа в больнице лежит, сейчас он немножко с папой разберется там. И уже сама жду, вот не успел приехать народы до этого события, потому что папа там сильно. Там, потому что в Крыму не могут найти лекарства, ну как элементарные, ну как нынешнее такое время, что укры ну, как не заводят, а рози еще не привозят. И поэтому там вот с этим делом еще туго. И поэтому он там с в больнице. Вот, и решает такую проблему, чтобы его ну, вылечить, и уже сюда приедет к нам. Так что ждем, мы его ждем, все дружно. скажу, уже ждем все дружно. Я хочу сказать спасибо большое всем, и волонтерам, всем абсолютно, и врачам, всем, которые здесь были. Вот. И сосед, и в первую очередь, у меня сейчас, вот дети с ней. Потому что если бы не она, я бы не знаю, что я бы здесь делала. Будет и даже не с кем оставить. Так вот. Ну, я хочу всім так сказати. Ну, очень теж дуже приєднається. все, теж так далі спасибо, до. Вчора просто йду вчера Да. Дані пороги пройшли вагінальними дорогами, роди нормальні. Все прийшло благополучно. Виписується здорова мама, здорова дитина, такий принцип. От, вона не є першою в нас із тих переселенців. Вже я казав, що до нас із Донецька, із Краматорська. Тобто відношення і надання допомоги таке, як до всіх жінок. От. Забезпечені необхідним і обладнанням, і медикаментатом забезпечення для того, щоб надати відповідну відповідно. Ми такі ж молодери, як і ви. Взагалі нікого. Ми приїхали от, з мужем в 9 вечора, вже було темно. Ми вийшли з машини, ну, кажу, ладно, утром поспали, а ми приїхали. Мы утром встали, проснулись, посмотрели, хоть куда мы приехали, что где и как. И все. Да, да, мы ехали на машине, Вещи вез бус, ну большой, впереди нас, а мы заехали ехали на машину. И ехали просто вот, не глядя. По навигатору в первый раз вообще сюда ехали. Поэтому когда вы приехали, с вас у кого вы вернулись, чтобы найти житло и так далее, куда вы пришли? Мы жилье искали по интернету. А, и а сюда, что да, вы нашли жилье? Да, да, мы наперед нашли жилье и уже то есть, заранее вот именно туда и приехали. Мы фото видели в интернете, куда мы едем. Только так. Вот мы приехали, и уже мы в живую увидели, куда мы приехали. Куда мы попали вообще. А там свои же. Житло... У нас было там две квартиры. Одну мы оставили, а одну поменяли. А другу что? Ну мы поменяли жилье, вот те, кто жили здесь люди, они уехали туда. А вот были такие пожарные? Они, мы они рисун... россияне, они россияне, они тут жили с бабушкой старенькой, за ней досматривали. Тут же сам уже... Да, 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 они жили в мысли в этом доме, где, ну, как И они с Витой поехали? Да, они поехали в Устле. с ними значит, ну, да. ну. Ну, бывает, иногда, ну, редко. Ну, что вы не говорите? Что им классу, что им Ну так. Ну, а, они россияне, они, они к тем ценам привыкли, они к тем условиям привыкли. Для них это нормально. Для меня, когда туда пришла Россия, это это ненормально. Условия, которые там поставили... Ну, таких мало, я думаю, что много. У нас там много таких. Нет, таких мало, что готовились на тест, поехать, и это Не все имеют да, возможность попробовать. Я слушаю, скажу, да, не каждый имеет возможности Да. Желающих много